Вот и встретила я первый снег на даче. А еще смотрите, кто к нам пришел. Какой-то неизвестный маленький толстенький котик. Пухляш. Такой милый и ласковый. Не знаю, чей. Ну, прям такой домашний, такой толстенький. Морда такая сладкая, замерзшая. Морда. Необычная порода какая-то, но если дворняжка, то какая-то помесь, наверное. Потому что он толстенький и на коротких ножках. Голодный, холодный. Такой несчастный котик. Такой малыш. Вот, в общем, вот так вот приехали. Последние выходные я практически выздоровела. Ну чё? Котейкин сидит. Дайте жрать, люди. Кто тебя несчастного бросил на произвол судьбы? А? Что Настя опять? Его и не было. Я несчастный кот. Такой толстый. Морда толстая такая. Такой красавчик. Маленький толстый кот. Кстати, ничего особо не успели. Цветы обрезать. Снег валит и валит. Надо идти суп готовить. Может, ему жир из тушенки отдать? Жир из тушенки отдать, может. Ну, если что-то будет. Чего? Ну, конечно, лучше с бульончиком.